Всем привет! В этом ролике хотим показать ремонт и дизайн ванных комнат, которые мы сделали за последние 10 месяцев. Если ролик вам понравится, подписывайтесь на наш канал, оставляйте комментарии, ставьте лайк. Какая из ванн вам больше понравится в этом ролике, просто пишите, они будут по номеру идти. Всем спасибо, пока!